Друзья, всем привет! Привет! Друзья, мы сегодня находимся в городе Манавгат, а именно мы приехали на водопады, которые находятся в городе Манавгат. Буквально у меня за спиной, мы здесь никогда не были, поэтому приглашаю вас на экскурсию вместе с нами. Ну а прежде чем начать это видео, друзья, не забывайте, под этим видео и вообще под любым видео в описании есть полезные ссылки на мой инстаграм, на мой фейсбук, вконтакте, группы все мои. Вступайте обязательно, подписывайтесь. Также есть ссылочка на бронирование отелей, покупка авиабилетов. Все это вы найдете под этим видео. Ну а мы, собственно, смотрите, как красиво. Проходим сейчас внутрь. Здесь вход стоит 6 лир на человека. Да, пойдемте. Такая очередь небольшая. Но сегодня мы были в Сиде. Там снимали видео. И решили, раз уж мы рядом, пройдем еще и на водопады. Что-то здесь какая-то очередь прям. Давайте пройдем внутрь. Здесь вот, кстати, расплачивать. Здесь можно самим приехать сюда, кстати, не сказала, на машине. Можно на автобусе. Вот здесь вот остановочка, я уверена, едет из Сиде сюда автобус. Из Манавгата, в общем, можно сюда доехать. Называется Шелале Манавгат. Вот он, Манавгат, Белидиесе. Шелале называется. Сейчас Сур купит билетики и проходим внутрь. Вот здесь написано Манавгат Бюк Шелале. Шелале, и вот 6 лир. Вход стоит. Платим карточкой. Можно карточка обычно сберовская, я плачу. И проходим внутрь через автоматы. Прошли внутрь. Ага, красиво. Здесь всякие кафешки есть. Конечно же, магазины. Базары. Можно покушать здесь. Мороженое. Народу столько. Вон, идем туда, посмотрим. На водопадике. Это, кстати, замороженный лед, кто не знает. Ой, здесь прохладненько. Вау, как красиво. Вау, круто. Вообще. Так быстро стекает вода. Так, мы сейчас найдем местечко, где можно поближе подойти. От воды такой холод прям. А еще можно куда-то пройти? Пойдем погуляем, потом пофоткаем. А пока. Холодная? Да. Смотрите как. Ничего себе, что так сделали тут прям вообще. Ага. Слушай, я думала, здесь прям водопад такой огромный. А здесь такой маленький кусочек сделали. Здесь пройдем или как? Смотрите, здесь прям кафешка, так красиво. Можно посидеть, покушать прямо на берегу. Смотрите, речка. Ой, тут так прохладно, свежо вообще. Очень здорово. Водичка такая голубая. Сейчас мы все пройдем здесь, посмотрим, вам покажем. Пахнет рыбой тут кафе.
Народ так много здесь. Здесь лучше, чем в Сиде, да? Не так жарко. Красивая очень речка здесь, конечно. Но я думала, здесь прям водопад такой огромный. Да, здесь первый водопад, но это, короче, если идет холодно. А Что? это очень много снег есть. Водопад, я говорю, думала, здесь большой водопад, а здесь нет водопада. Ну, мы здесь первый раз, поэтому вот на разведку будете знать, стоит ли сюда ехать, как бы, или нет. Вообще в Манавгате много таких мест, где есть водопады, да? Вот Грин каньон. Да. Какой еще? Эта вода идет через Грин каньон. Это из Грин каньона идет. Да. Да? Как раз таки. Грин каньон огромнейший. Водопад, конечно. Там река. Все, да? Наверное. Везде кафешки. Да, сейчас мы как раз пройдем по кругу тут. Смотри, вот тут красиво пофотографироваться. Такое дерево прям. Здесь прекрасно. Супер. Вода такая мутная. Прям водичка чистенькая так. Я говорю мутная, а Ур говорит чистенькая водичка. Да. Да не чистая, мутная, белая. Белый, синего, видишь это? Нет, цвет красивый, да. Кстати, я видел вода, это рыба, это знаешь? Ну конечно, Я речная. подскажу, вот так вот где-то есть. Да? Было, Большая. да. Здесь это есть, короче, алабалык. Может, 100% здесь это можно есть. Короче. Ловить нельзя, по-моему, это, я думаю. Чего, Дамир? Люди там, да, вон, на той стороне. Сами туда, смотри, подъехали на машине. Можно было бы тоже объехать так. Бесплатно. Ладно, пойдемте дальше. По кругу пройдем. Ну, видите, здесь такое кафе, ресторан и все. Кстати, в Алании тоже есть красивое местечко, Димчай называется. Там тоже речка, такие типа водопадики. И тоже кафешка. Но там лучше, там даже кафе прям в воде такие эти. Стулья, столы стоят. Ой, кальяном пахнет так вкусно. Алания, Димчай, да? Да, я говорю, Димчай в Алании, который. Здесь 100% рыба, это единственное. Угу. Кальянная, здесь можно посидеть, кальян покурить. Туалет 2 лиры, да? Тоже такие государственное место, да, платный туалет. Мы вообще, честно говоря, немного в шоке в туристических зонах таких вот. Здесь все платное почему-то. Вообще непонятно. Ну, как бы понятно, да, что для туристов, но в то же время это же и государственное такое место. А мы туда все прошли? То есть это вот и все такое, тут буквально 5 минут можно все обойти. Особо нету ничего такого. Детская площадка вон. Всякие развлечения, ну такое понаставили, не знаю. Детские всякие эти батуты. Мы поедем в парк большой. Пойдемте еще подойдем. Давай я тебя держать буду, потрогай. Холодная? Да. Холодная вода. Да, холодная. Конечно. Кто, кстати, смотрел видео, Ур на рафтинг ездил. Тоже недалеко здесь находится. И тоже вода очень холодная была там. Конечно. Ну и с другой стороны сейчас пройдем здесь, посмотрим тоже. Так интересно, деревья прям растут в этих, в воде прям.
очень красиво, конечно, здесь. А вот там вот место для шашлычков, да? Вот? Рядом, прям возле речки. Там шашлык. Шашлыки можно здесь, пожарить да, там. мы гуляем. Здесь очень мне нравится, что это свежо очень. Возле речки прям прохладненько, так хорошо. Ну что, друзья, мы прошли здесь буквально за 5 минут, да, этот типа водопад. Ну так, в принципе, вход 6 лир стоит, это $1, ничего такого как бы огромного, сверхъестественного мы тут не увидели. Нет особо такого водопада, не знаю, одно название, что это водопад. Вот. Ну так, прогуляться, посмотреть. Ну, например, если мы здесь, как бы нам легко доехать, да? Кстати, если в отеле, они отели этот говорят, ну, короче, тур, оператор. Экскурсия. Да, экскурсия. Они если принесет вам это здесь, Привозят сюда. привозят, не давайте больше $5. Потому что здесь $1 это... Ну, а возят же автобусы. Ну хорошо, $5, там $4. $1 вход за $4, да. Не Да. больше $5 это все стоит, Не потому что давайте здесь это, делать потому что вообще. если они скажут $10, $15, это не надо этого. Да, они не ведите, обманывают. здесь нет ничего такого прям супер крутого. Но я не вижу здесь туристические эти, может они утром Есть, возят я видел. сюда. Вот у нас Да? я видел, сами здесь. Туристы? Сколько, да? Ну они, может, сами приехали на автобус. Я не знаю, может Они, может, своим если ходом автобус приехали. это лучше. А если это оператор принесет... Если вот, туроператоры сюда возят, предлагают вам. не давайте больше $5, Да, друзья. да вообще не стоит сюда ехать. Нет, стоит ехать посмотреть, погулять 10 минут максимум. Сколько это видео, столько мы здесь погуляли. Вот. Ну а мы на самом деле идем уже на выход. Друзья, спасибо за внимание. Если это видео вам понравилось, обязательно ставьте лайк. Да, подписывайтесь на канал, кто еще не подписан. Будет больше видео, больше обзоров, не только магазинов и наших блоги. И все, да, и на канал. И не забывайте, кстати, ставьте оповещение на колокольчик там возле моего имени канала. Есть колокольчик, чтобы не пропустить новое видео, чтобы у вас всегда было оповещение. Спасибо за внимание и всем пока-пока. Пока-пока, Керем. Пока-пока. Пока.